Прежде чем мы начнем сегодняшнюю историю, ненадолго остановитесь, чтобы поддержать автора. Если вы новичок, подпишитесь и поставьте лайк. Ваша поддержка позволяет нам продолжать делиться такими сильными и запоминающимися историями. Эти истории предназначены не просто для просмотра, они предназначены для того, чтобы их прочувствовать. Историями, которые останутся с вами после окончания ролика. Сегодняшняя история идеально подходит. Она о времени, о решениях, принятых, когда главы кажутся закрытыми, и о неожиданных моментах, вновь открывающих эти страницы. Потому что часто жизнь меняет все без спроса. Иногда она просто стучится. Иногда этот стук сливает прошлое, настоящее и будущее в одно мгновение. Эта история начинается тихой ночью. В районе царила мирная тишина. Огни отбрасывали золото на асфальт, отбрасывая тени на ухоженную траву. В воздухе чувствовалась легкая прохлада позднего вечера. Шелестели высокие ветви деревьев вдоль дороги. Ночь, когда все казалось безмятежным, почти хрупким, как будто вся улица спала. Большинство домов были темными. Семьи отдыхали, телевизоры были выключены. Мир погрузился в ночной ритм. Но внутри скромного дома на конце улицы кто-то не спал. Эмили Картер стояла одна в гостиной. Небольшая лампа рядом с диваном наполняла пространство теплым уютом. Мягкий свет окутывал стены, наполняя дом нежным спокойствием, знакомым ей на протяжении многих лет. Эмили потянулась, чувствуя усталость от очередной повседневной рутины. Время изменило ее жизнь. Было время, когда в этом доме никогда не было тихо. Много лет назад смех эхом разносился по коридорам. Двери с грохотом открывались и закрывались. Из спален наверху слишком громко играла музыка. Шаги с бешеной скоростью разносились по деревянным полам. Тогда дом был живым. Теперь все было по-другому. Не пустым, просто тише. Другой вид тишины. Тишина, сформированная рутиной, воспоминаниями и принятием. Эмили научилась с этим жить. Она потянулась и выключила лампу. Комната медленно погружалась во тьму. Тени проникали в углы дома. Еще один день закончился. Еще одна спокойная ночь вот-вот должна была закончиться. Эмили повернулась к коридору, готовясь лечь спать. Но как только она сделала первый шаг... Стук. Звук был внезапным, резким, достаточно громким, чтобы прорезать мирную тишину ночи. Эмили мгновенно замерла. Ее рука остановилась на полпути, зависнув в воздухе. На мгновение она замерла. Ее сердце замерло один раз, а затем снова, звук был безошибочно узнаваем. Кто-то стучал в дверь, и никто больше не приходил так поздно. Не в той жизни, к которой Эмили привыкла. Ее район был тихим, предсказуемым. Люди заходили днем, если нужно. Большинство разговоров теперь происходило по телефону или в сообщениях. Неожиданные гости стали редкостью, особенно ночью. Эмили стояла в тусклом коридоре, внимательно прислушиваясь. Может, ей это показалось. Может, это был ветер. Но тут снова стук. Звук повторился. На этот раз он был более четким, все еще осторожным, все еще сдержанным, но игнорировать его было невозможно. Эмили почувствовала странное ощущение, сжимающее грудь. Сначала она подумала, что это страх или просто удивление, но по мере того, как чувство нарастало, она поняла, что это не так. Это было нечто гораздо более опасное. Надежда. Это осознание потрясло ее. Надежда странным образом появлялась, когда ее никто не приглашал. Эмили стояла в выцветшей синей пижаме. Волосы были небрежно собраны на макушке. Зеркало в коридоре отражало ее слабый силуэт в темноте. На мгновение она подумала о том, чтобы притвориться, что не слышала стука. Она могла просто проигнорировать его. Пусть вернется тишина.
Пусть ночь поглотит звук и унесет его прочь. Но что-то глубоко внутри не позволяло ей этого. Что-то подталкивало ее вперед. Медленно она начала идти к входной двери. Каждый шаг мягко отдавался эхом по полу. И с каждым шагом в голове начинали всплывать воспоминания. Воспоминания, которых она не ожидала. Ее юная версия, идущая по тому же коридору. Детский смех, наполняющий дом. Маленькие ножки, радостно бегущие к двери всякий раз, когда кто-то стучал. Эти воспоминания казались такими яркими. Казалось, сам дом помнил их. Эмили подошла к двери. Ее рука легла на ручку. Она остановилась, на секунду закрыла глаза. Затем она открыла дверь, и все изменилось. На крыльце стоял молодой человек. Дорожная сумка висела на плече, а свет с крыльца освещал его лицо ровно настолько, чтобы Эмили сразу узнала его. У нее перехватило дыхание. Дэниел, ее сын. На мгновение они замолчали. Время словно растянулось между ними, как длинный безмолвный мост, построенный из лет расстояния. Дэниел выглядел старше, чем в прошлый раз. Когда она его видела, жизнь оставила свои тихие следы. У его глаз появились едва заметные морщинки. В его выражении лица читалась усталость, которой раньше не было. Но все это не имело значения, потому что он по-прежнему был безошибочно ее сыном. Эмили шагнула вперед, не говоря ни слова. Она обняла его. Объятия были мгновенными, крепкими, почти отчаянными, словно отпустить его слишком рано могло заставить его снова исчезнуть. Дэниел обнял ее в ответ так же крепко. Напряжение в его плечах медленно спало, когда он прижался к ней. На мгновение он закрыл глаза и глубоко вдохнул. Знакомый запах дома окутал его. Только тогда он понял, как сильно скучал по нему. «Я не хотел так появляться», — тихо сказал Дэниел спустя мгновение. В его голосе звучала усталость человека, проделавшего долгий путь. Эмили слегка отстранилась, ровно настолько, чтобы посмотреть ему в лицо. Ее глаза внимательно изучали его, словно ей нужно было убедиться, что он действительно здесь. «Я просто рада, что ты здесь», — тихо сказала она, и ее слова были искренними, больше, чем она могла объяснить. Дэниел вошел. Он на мгновение остановился, оглядывая дом. Некоторые вещи изменились. Мебель стала мягче, декор проще. Атмосфера стала как-то спокойнее. В доме больше не царила хаотичная энергия суетливой семейной жизни. Вместо этого он погрузился в тихий ритм жизни человека, живущего в одиночестве. Эмили осторожно закрыла за ним дверь. Но когда дверь щелкнула, она почувствовала, как что-то сжалось в животе. Нервное волнение, потому что приезд Дэниела был не единственным неожиданным событием сегодня вечером. Дэниел, казалось, почувствовал это почти мгновенно. Его взгляд задержался на матери. Ее улыбка мелькнула всего на мгновение, едва заметная, но он ее увидел. «Ты собиралась ложиться спать?» Небрежно спросил Дэниел, ставя дорожную сумку к стене. Его голос звучал расслабленно, но за спокойным тоном скрывалось любопытство. Эмили замялась. «Всего минуту назад», — ответила она. «Я никого не ждала сегодня вечером». Ее голос пытался звучать естественно, но не совсем убедительно. А затем из гостиной донесся тихий звук, мягкий скрежет стула по полу. Выражение лица Дэниела мгновенно изменилось. Брови нахмурились, когда он медленно повернул голову в сторону гостиной. В глазах появился безмолвный вопрос. Сердце Эмили забилось быстрее, потому что ночь уже приняла неожиданный для нее оборот. Ранее тем вечером она сидела напротив человека, которого не видела много лет. Человека, который, как она считала, навсегда исчез из ее жизни, человека, принадлежавшего к той главе, которая, как ей казалось, закончилась навсегда. Но теперь все столкнулось. Прошлое,
настоящее и будущее, к которым она не была готова. Эмили медленно вздохнула. Затем она мягко жестом пригласила Дэниела следовать за ней. Каждый шаг в сторону гостиной казался тяжелее предыдущего. В голове всплыло сообщение, которое она получила ранее тем вечером. Сообщение, которое она почти проигнорировала. Сообщение, которое вновь открыло дверь, которую, как ей казалось, она заперла навсегда. Они подошли к краю гостиной. Дэниел остановился. Его тело слегка напряглось, когда взгляд остановился на фигуре, стоящей у окна. Мужчина медленно обернулся. Уличный свет проникал сквозь занавески, отбрасывая бледный свет на его лицо. Время изменило его. Годы оставили морщины на его лице, но не было никаких сомнений в том, кто это был. Майкл Рейнольдс. В тот момент Эмили очень ясно поняла кое-что. Эта ночь больше не зависела от нее. Дэниел посмотрел на мужчину, затем снова на мать. На его лице появилось замешательство. Не гнев, не страх, а легкая неуверенность. Эмили почувствовала, как тяжесть всех секретов, которые она никогда не собиралась раскрывать, давит ей на грудь. Она никогда не представляла, что ей придется рассказывать сыну об этой части прошлого. Не так, не неожиданно. Никогда прошлое не стояло прямо перед ними. Она откашлялась и шагнула вперед. «Это кто-то из моего прошлого», — осторожно произнесла Эмили. Каждое слово теперь казалось важным. Дэниел молча слушал. Его взгляд переходил от одного к другому, изучая, наблюдая, понимая больше, чем они ожидали. И вдруг Эмили кое-что поняла. Ее сын вырос. Он мог читать то, о чем люди не говорят. Это осознание наполнило ее одновременно гордостью и страхом. Майкл заговорил коротко, спокойным, уважительным, размеренным голосом. Его взгляд не задерживался на Эмили слишком долго, словно он понимал, насколько хрупким был этот момент. Эмили молча оценила это. Вся ситуация казалась деликатной, как стекло, балансирующее на грани разрушения. Дэниел медленно кивнул. Он впитывал все, не торопясь говорить. Затем он снова посмотрел на мать, всматриваясь в ее лицо в поисках ответов, которые она еще не дала. И в этот момент Эмили поняла нечто важное. Стук в дверь не просто прервал вечер. Он заставил правду открыться. Комната наполнилась тишиной, тяжелой, задумчивой, потому что иногда тишина говорит больше, чем любые слова. Дэниел поправил ремешок сумки и слабо, устало улыбнулся матери. Он не требовал объяснений, он не давил. Вместо этого он выбрал терпение. И в этом тихом жесте Эмили почувствовала, как что-то зашевелилось в груди. Что-то хрупкое, что-то, чего она не чувствовала много лет.